Мэри, прости. Давно нашел я тебе замену. Она звонко хохочет и смешно по ночам сопит. С самого детства мечтает, как ты, на сцену, но перед публикой стесняется и дрожит. Ладони ее всегда теплые, не как у тебя изо льда. Готовит пасту и мясо, ему любимый том-ям. Меня любит больше себя, и аллилуйя, не так горда. Может часами твердить обо мне друзьям. Мечтает иметь от меня двух дочек, еще в идеале сына. Вспомнил, как ты отказалась тогда от кольца. Каждый год забывала, когда у нас годовщина, а новая спутница ждет, не дождется венца. С ней по утрам просыпаться всегда не страшно. За нее воевать не надо, все равно никуда не уйдет. У тебя как дела? Хотя это совсем не важно. Меня твой ответ окончательно лишь добьет.